Эдвина Эстлина Каммингса. Кто-то жил в миленьком городе Вот, где звон вверх-вниз колокольный плывет зимой и весною, летом и осенью он пел свое «да», плясал свое «нет». Мужчины и женщины, кто мал, а кто и невелик, о ком-то заботились не на миг. Они сеяли свое мимо, пожинали свое всегда. Зной и дожди, радуга и звезда сумел угадать кое-кто из детей, но тем крепче забыл, чем скорей стал взрослей осенью и зимою, весною и летом, что любит кого-то все больше, не одна. Время по мигу, и дерево по листку, она смеялась его удачу и плакала его тоску. Птица по снегу и шорох по затишью, чье-то хоть что для нее было всем. Разные спрочены под венец сей же час потешались их слезами, кружили свой пляс. Сон, пробуждение, надежда, и снова твердили свои «хватит», и спали свою мечту. Солнце и смог, луна и лед, и лишь снег навеет легкий намек, как дети могут забыть, запомнить, пока звон вверх-вниз колокольный плывет. Однажды кто-то умер, ведь вот он в гробу. Ни одна прильнула к холодному лбу. Деловые люди их зарыли бок о бок, тело к телу, судьба к судьбе, одно к одному в глубине из глубины. Мало-помалу они мечтают свои сны, не одна и кто-то, апрель из перегноя, из желания дух, из если, да. Мужчины и женщины, кто не мертвый, тот живой, летом и осенью, зимой и весной, все жали свое сеяли, все шли к своему пришли, месяц и облако, зной и дожди.